На часах 16:20. Сегодня у нас 28 сентября. И мы решили пойти за грибами. Вышло солнышко. Много опавших листьев. Вот такой сейчас у нас красивый лес. Первый мой гриб вот такой, но это оказалась поганка. Сейчас я вам его покажу. Вот он. Так, вот моя находка. Вот красавчик. Такой грибочек. Красавец. Можно откопать ножку. И кто это? Это у нас беленький грибок. Такие норы встречаются. Одна нора. Вот вторая. Все, грибов нет. В этом году выдался очень грибной год. Много грибов видела в соцсетях на страничках. Но нам не удалось. Ой, гриб. Нам не удалось выбраться. И вот я нашла красный подосиновик. Вот он. Смотрите. Сейчас покажу вам. Вот он. Красавец. Ага, вижу какой солдатик. Он красавчик, красный еще один. Только я сказала, что грибов нет. Еще один подосиновик в нашу корзиночку. На часах 17 часов вечера у нас начался самый улов. Грибы, грибы, вы где, вы где? Вот смотрите, как они растут. И там еще два больших. Ну, они, наверное, червивые. Так, еще грибок. Смотрите. Оп. Прячется. Я вообще шла не за ним. Я шла вот за тем грибком. Посерединке.
вот такой большой гриб вот с мою ладошку. Какой. Это то, зачем мы сегодня пришли в лес. Найти большой подосиновик. Муж нашел гриб. Я буду его фотографировать. Где? Я не вижу. Далеко? О, да, точно. Большой такой. Ну, спиливай его. Ой. Цвет какой красивый. Красавец. Большой пусик. Вот такой. Ага. А я вот такой нашла. Вот он. Прячется. На часах 17:38 мы выходим из леса. Надеемся, что мы идем к машине. О, вот это бинго! Смотрите сюда. Какой красавчик. Не видно на телефоне. Ниже, стой. Нет, ниже, наклони ниже. Я не Вот. вижу. Так? Наверное. Да. Самое главное, что на камеру не видно его размерище. Я как будто... И я нашла еще два таких красненьких. Вот один и вот там второй. Вот он. Видите? Красавчик. Так, Руслан, вот это твой будет. Ага. Ты его срезаешь, а я тот. И вот наш сбор грибов подошел к концу. Мы действительно шли к машине, вот нашли дорогу. Так что всем хорошего вечера, хорошего настроения. Так, входим мы у этой елки, наши грибные места. Это я себе для памяти снимаю.